Девочки мои дорогие, всем доброе утро! Добро пожаловать на канал! Я уже сделала макияж, хвостик собрала, пойду сейчас в салон. Записалась, чтобы обновить мелирование. Видите, как уже отросло? Прошло почти 4 месяца, я в декабре красилась. Надо все это исправить. Я уже иду, дождик потихонечку капает. О, расцвело это дерево. Мы с вами под зонтиком. Смотрите, какие красивые. А мы ездили, знаете, куда? Южные культуры. Там тоже попали на цветение сакуры. Очень красиво. Я поснимала, в этот влог вам вставлю. Вот. Что так влог фокусируешься? Ну хороший. Красивые, да, такие крупные. Ладно, сейчас опоздаю. Опаздывать нехорошо, а вот это очень вкусно пахнет. Ну все, мои хорошие, я обновилась. Слушайте, вышла из солнца на улице. Вот что значит новая стрижка. Дома покажу. Я такая голодная. В 11 села. Получается, в 3 с чем-то вышла. Девчонки, я уже дома. Вот такая у меня стрижка. Каскад. Тут очень прикольно выстрижены волосы. И вот такая вот челочка. Очень пока непривычно. Но если волосы собрать, то смотрится классно. Сейчас соберу, вам покажу. Здесь вот такие вот локоны. Короче, мне нравится. Мне кажется, очень необычно. Но если собрать крабиком, то получается вот такая вот прикольная укладка. Мне нравится, девчонки. Напишите, как вам. Конечно, с челкой очень непривычно. Но что-то новенькое по-весеннему. Хвостики можно красивые собирать. Смотрите на этого сладкого котика, как он красиво лапки сложил. Вот здесь вот такая вот, знаете, выемка между подушками, и он всегда любит именно там спать, мой сладкий Марсик. А Глория здесь. Вот она, моя нежная булочка. Да, у каждого свой диванчик. Поела и жизнь вернулась. Девчонки, такая голодная пришла вообще. Я уже надела эти штучки на руки, потому что хочу умыть лицо. Жалко убирать челку, но что делать? Хочу умыться, смыть макияж. Эта штучка мне тоже очень нравится. Я вам уже про них рассказывала. Слушайте, можно и вот так. Это тоже классно, да? Вот так вот. И так. Короче, я довольна. Я ей показала, как сейчас говорят, референс. Она такая, ты говорит, ты уверена? Это будет прям челка-челка. Я говорю, да, мне нравится. Вот. И убрать можно, и челочку сделать. Прекрасно. Так, девчонки, покажу вам 2 классных средства, которые мне очень понравились. Тем более вы просите меня рассказывать об уходовых средствах, которые мне очень нравятся. Я с удовольствием. Сейчас все покажу. Вот про эти 2 классных средства я хочу вам сегодня рассказать. Давайте начнем с пенки для умывания с неоцинамидом и экстрактом лотоса от Skin Sculptor. Девочки, это нежнейшая густая пенка, которая эффективно очищает от загрязнений и круто смывает макияж. Справится с любой тушью. Я проверила на себе. При этом вообще не сушит кожу. Подходит всем типам, даже чувствительной. А еще она очень приятно пахнет. В составе комплекс ухаживающих компонентов премиум класса, неоцинамид, экстракт лотоса, алоэ и никаких сульфатов и агрессивных пав. За счет неоцинамида в составе пенка уменьшает воспаление, делает тон кожи ровным и оказывает антивозрастное действие. Экстракт лотоса – антиоксидант, который замедляет процесс старения, делая кожу мягкой, при этом контролирует выработку себума. Ну а сок алоэ заживляет и регенерирует, предотвращает обезвоживание, снимает зуд и покраснение. Смотрите, результат просто супер! А это сыворотка для лица от Skin Sculptor с неоцинамидом, экстрактом лотоса и алантаином. Она круто снимает воспаление, разглаживает морщины и осветляет пигментацию. У нее чистый состав и высокая эффективность. Так же, как и пенка, она не содержит силиконов и парабенов. Лотос, как я уже сказала, ценнейший компонент для молодости нашей кожи. Неоцинамид – уникальный компонент, который делает кожу красивой.
А алантаин обладает выраженным противовоспалительным и успокаивающим действием, снимает раздражение, ускоряет процесс обновления клеток, разглаживает мелкие морщинки, просто идеален даже для самой чувствительной кожи. Девочки, я этими двумя продуктами осталась очень довольна, поэтому уже оставила вам ссылочку в описании. Попробуйте и вы. Девчонки, погода классная. Едем с вами, знаете куда? В парк Южные культуры. Вчера по сочинским новостям показали, как красиво там все цветет. Я хочу пофоткаться, ну и вам показать эту красоту. Поехали вместе с нами. Все буду показывать. Мы приехали. Ну какая же здесь красота. Девчонки, поберегу ваши ушки и буду озвучивать сейчас, потому что там то ли стригли газон, то ли что-то сажали, было очень-очень шумно. А еще у меня зародилась такая интересная идея, не знаю, поддержите вы ее или нет, но мне показалось, что будет интересно, если я буду вам еще немножечко историю парка рассказывать или места, в котором мы с вами бываем. Вот смотрите, Южные культуры – это один из старейших парков на Черноморском побережье и имеет очень богатую историю, а главное – разнообразную и уникальную флору. Потому что здесь собрана одна из самых крупных в стране коллекций экзотов, привезенных со всего мира. Я вам немножечко сегодня покажу. На сегодняшний день в коллекции парка 638 видов растений. Вообще история этого чудесного места началась, когда бывший градоначальник Петербурга Даниил Васильевич Драчевский, владевший землей в устье реки Мзымты, решил обустроить здесь парк. Кстати, девчонки, в те времена было очень популярным устраивать такие дендрологические сады и парки. Поэтому Драчевский заказал масштабный проект у модного ландшафтного дизайнера той эпохи Арнольда Регеля. И в 1910 году парк Южной культуры был заложен. А для устройства парка использовались уже взрослые деревья, выращенные в питомнике в Гаграх. И благодаря этому все работы удалось завершить уже к 1912 году. Ну и с тех пор мы с вами наслаждаемся красотой этого потрясающего парка. Да, к сожалению, многие деревья уже отцвели. Я надеюсь, основное тюльпановое дерево еще цветет. Ой, красиво. Вот это деревце все в цвету. Прекрасное. Смотрите. Ну, это вот как у нас во дворе. Алыча или вишня. Эти тоже в цвету. Желтенькая. Так. А эти уже отцвели. Получается, если вы хотели приехать и посмотреть на тюльпановое дерево, магнолию суланжи, то уже, к сожалению, поздно. Сейчас еще одно посмотрим. Здесь есть большое-большое, где чаще всего делают фотки. Я тут стою почему? Тут подплывает красивый лебедь. А там, видите, не знаю, видно вам или нет, греются черепашки. Вон там. Но мы сейчас обойдем, еще покажем, конечно же, вам не раз. Я его заманиваю. Здесь что-то новенькое. Этих вольеров не было. А вот павлины, говорят, о, какие огромные. А ну пойдемте смотреть. Этого не было. Енот полоскун. Ну что-то вот он забросил свое хозяйство. У него грязненько. Нету енота. А, вон он. Вон, видите? Он спит, отдыхает. Но мы еще сюда вернемся, может он решит полоскать что-нибудь. Здесь уточки. Вот очень хорошо, что они вот так вот. Но тут, ой, эти пьют, как красиво. Вот такие были в орнитологическом парке. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Купаются. Видели? Видели видео? Красивые, да, эти птички? Только енот халтурит. Пахнет, знаете, здесь, как у бабушки в деревне. Так, а павлины, девчонки, просто роскошные. Сейчас, когда уйдут, я вам поснимаю. Вот так пока покажу. Они прям большие. Пытается раскрыть перышки, свой хвостик.
Я вам отсюда поснимаю. Смотрите. Мне кажется, он там даже не помещается. Гриша и Аркаша зовут их. Видите? Что это? Попку нам показывает. Красивый, да? Прям расцветка, роскошный. Можно было бы вот так, но я боюсь. Ой, смотрите, какой красивый. А это девочка получается. Много их тут, ну просто мне кажется, им тут тесно, нет? Тот хвост распушил и уже мало места. Прикольно, не было этого. Вот, смотрите, какие перышки, прям близко-близко поднесла. Такой хвостик. Это вот он красивенько распускать пытается. И этот очень красивый сидит. Нет, на решетке фокусируется. И вот павлин, Гриша и Аркаша. О, смотрите на этого красавчика. Хорошенькие же декоративные карликовые куры. Вон они. Что на них никто не обращает внимания. А мы подойдем. А посмотрите, там еще у них какое-то прям хозяйство. Но там, наверное, нельзя нам лазить. Курочки, девчонки, красивые. Не знаю, видно вам или нет. Вон они ходят. Внутри. Смотрите, какая крыска большая. Видите? Обалдеть. Прям большой. Больше, чем кошка. Вот чтобы понимали, да, по размерам, по объемам. Попкой к нам сел, хвостик мясистый такой. Да. А может быть, можно за ними наблюдать, если у них есть видеокамеры, или это для тех, кто их содержит, да? Там кролики. Милашки. Енот так и не спустился. Кролики. Кролики тоже такие крупненькие. Ой, вон рыженькие, красивые. Марсюшки. Тот лежит вообще. Да, тот отдыхает, ножки вытянул. Прикольно. Этого не было. Наверху нет. Это у нас кролики декоративные. Милашки. Куда-то идет. А у девочки, смотрите, какие перышки. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of a heart's pound. Хорошая новость, их почистили, они были прям ржавые-ржавые. И я думаю, когда начнется сезон, здесь будет очень красивый фонтанчик. Может, приедем, покажу вам. Но он такой миленький, вот здесь вот так сидеть, наслаждаться прохладным ветерочком летним днем. Будет, мне кажется, классно. Встречает красивое розовое деревце. Ну, я думаю, что это тоже, как вот там, вишня. Да, посмотрите, какие красивые у нее цветочки. Природа, конечно, это что-то волшебное и магическое. Посмотрите, какие красивые они, обалденные просто. И розовые, и беленькие, и вот бутончики прям такие ярко-ярко розовые. Вот здесь можно сделать неплохое фото. Это у них главная аллея. Очень красивая, высокими деревьями. Сколько лет? На каждом дереве висит вот такой, ну, разные, я так понимаю, стишки. Интересно, написано «Время чувствовать мир иначе». Федор Замалеев. Вот так вот. Видите, на каждом дереве есть такая табличка. Прогулочка по лесу. Прекрасно. Здесь, да, пахнет как будто липовыми цветочками, что ли. Очень приятно. Там вот вижу чуть-чуть магнолии. А, это та же сакура, что мы видели, да.
Мне кажется, все-таки магнолия отцвела, мы не успели. Но сейчас посмотрим основное большое дерево. Вот такие цветут, а магнолия отцвела. Все, теперь официально заявляю. Хотя в городе я видела, здесь, видимо, да, вот это вот основное дерево, оно прям большое и усеяно цветами. Я поищу в интернете, вставлю тем, кто не видел. Очень красиво, конечно. И здесь миллион людей вокруг него фоткается. Я вам тоже как-то снимала. Здесь очень красиво. Сакура везде цветет. Вот из-за чего стоит прийти. Вот тоже тут хочу сфоткаться. Здесь рисуют. Сейчас подглядим чуть-чуть. Вот это, девочки, магнолия Соланджи. Обалденная красотка. На этом дереве еще осталось. Вот можно поближе поснимать. Видите? Так, я тебе сейчас найду. Красавица. Вот здесь вот побольше видно. Где ты бутоны видишь? Вот рядом, вот видишь, не цвел еще. А, еще бутоны есть, ничего себе. Еще кто-то что-то увидит. Вот там тоже. Да. В общем, такое вот деревце. Какие веточки очень красивые. Смотрите. Прикольно. Мы в лесу. Подглядываем за людьми. Папа заинтересовался. Там на самом деле что-то интересное рассказывают. И они рисуют. И она говорит, типа, не сушите кисть, либо там оботрите ее об салфетку. Ну вот что-то так рассказывает. Интересненько довольно. Я так краем уха слушаю. Россия-1 снимает их. Россия-1. Ага. А, да, вот оператор Россия-1. По новостям, значит, покажет. Будет. Папа красивый, да? Очень. Посмотрите, белочка. Она в своем домике. Красотка. Ну-ка, можно ближе подойти? Она, интересно, не испугается? Ой, какая. Смотрите, какая красавица. Ой, испугалась. Все, возвращайся домой. Тут много кто хочет на тебя посмотреть, красотка. А у нее, смотрите, там внутри орешки. А ну, возвращайся. Я тут покушаюсь на твое гнездо. Хитрая белка. Она уже там? Ах ты хитрюшка маленькая. И пошла наверх. Мы с папой вкусненько поели в Бургер Кинг. Теперь идем в добро пожаловать. Хотела сказать. В семейный магнит. Мне нужна приправа. Заодно посмотрим, что у них есть интересного. Я уже вижу красивый цветок. Вот такой вот. Стоит он 1,5. Вот такие есть. Я бы, знаешь, какой хотела? Плющ. Мы с мамой хотим. Вот это, наверное, он. Или не он. Плющ. Мы хотим, чтобы по кухне вот так вот он полз по стене. Ой. А какой мой? Вот. Я пить хочу уже. Тут все к Пасхе. Давай тоже покажу. Есть вот такие формочки. 59, 69. Кстати, очень даже симпатичные. Вот. Ну, что тут? С птичками всякими. Есть вербочки. Вот, они почем стоят? Почем стоят? Букет вербы 150 рублей, округлю, да? Печенюхи. Вот. Тоже печенюшки. Вот, интересно какой-то. А это юбилейная 35, а это вот 129. И скотч перьетки не очень люблю. Здесь у них совмещенный магнит косметик, все вместе. Нам нужна приправа. А, давай макароны еще посмотрим. Вот такие макарончики. Макфа 56 рублей. Но я эту форму не очень, по-моему, мы любим. Да. Хотя вот эти мелкие неплохие, мне кажется. Олейное масло. Здесь у них
алкогольчик. А вот там для котиков. Вот. Еще, смотрите, вот для яиц есть вот такие всякие наклеечки. Вот эти очень миленькие, фетровые, по 79. Ну, можно как-то оформить. В общем, все для Пасхи. Искусственные цветочки. Памперсы, девчонки. Смотрите, скидка 53%, если кому-то нужны вот такие. Вот, я вам маякнула. Помните, раньше я часто ходила, снимала для вас обзоры именно магазинов. Но сейчас, мне кажется, это уже не так интересно. Если интересно, напишите. Вот такая качель, 23 тысячи. Вон какая блинница, девчонки. Макнул, и блинчик получился. Вот, 1000 рублей стоит. Девчонки, кому для рассады нужно? 131 рубль мешочек. Это получается 10 литров, да? Да, 10 литров. Такие вот. Вот там большие. Домашних этих. Вот для комнатных растений написано, Ну, кстати. он не такой. Надо таким рыхлый. А, который, поняла. Нам, короче, сказали, что вот это мужское, женское счастье нужно сажать в землю, которая подходит орхидеям. Тогда будут, говорит, цвести просто бешено. Идем за папой. Он, конечно же, в кошачий отдел. Нашим любимым котиком посмотреть. Подушечки. Глория обожает эти подушки. У нас есть. Скидка, девчонки, на Мираторг. А так они стоят 35,99. Наши едят шебу. Теперь, да, по 29. Раньше 29 это была, ну, обычная цена. Кролик есть, вот кролика наши любят. А теперь 37. Обалдеть. Я лучше закажу опять через интернет. Так получается там за 24 хотя бы. А много-то надо набирать им. У них аппетит отменный, все в мать пошли. Да. Еще и балуется. Видите, какой хулиган. Моей приправы, девчонки, здесь тоже не оказалось. Смотрите, кстати, сколько здесь выпечки. И прям красивые пирожочки. Мы наелись, мы, конечно, ничего брать не будем. Но большой выбор. И здесь еще есть тандыр у них. Тоже показывала, но если вы не видели мои видео. Вот. Эти здесь лепешечки, пироги. Короче, нам ничего не надо. Мы зайдем рядом с домом в пятерочку, там купим. Ну, что тащить в автобусе еще. Close your eyes for a minute. Close your eyes for a second. I won't change my mind. What does getting deep now? What does getting deep now? Follow me around. Yeah. Can you let me down? Please don't let me down. Мы уже у нас на районе. Зашла в Wildberries померить костюм. Что-то мне не понравился. А тут, девчонки, уже сирень. Как пахнет. С ума сойти. Мы уже дома. Я все распаковываю. Зашла в Wildberries, забрала свои покупки, девчонки. Что она заказывала. Скинула на пол технично. И хочу вам тоже показать. Короче, заказала вот такую пасту Pink. Была от другого бренда. Маме очень нравится. Но мне захотелось попробовать что-то новенькое. Это должна быть с ароматом Bubblegum. Жвачки. Попробуем, потом вам обязательно про нее расскажем. Заказала еще, девчонки, вот такую свечку. У меня есть идея, как переделать свой камин. Потому что мне не очень нравится то, что в доме открытое пламя. Ну, мало ли что. А так я вставлю свечку, обложу это все камнями. И мне кажется, будет симпатично. Сейчас с вами примерим. Вот он, мой прекрасный камин. Вот эту штуку хочу достать. Сейчас хочу достать еще камни помыть, потому что наверняка они пыльные. И прикопать туда вот эту свечку. Мне кажется, будет очень красиво. Но вначале надо помыть камни.
потому что наверняка они пыльные, и чтобы было удобнее все закапывать. Все помыла, с кондиционером, феном просушила. Здесь конструкцию подготовила. Глория здесь. Все. Мы готовы собирать нашу конструкцию. Главное аккуратненько камушки закинуть вначале вот сюда. You've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't hide. You're the one who lifts me up when I'm feeling down. With you, my friend, there's no need to wear a frown. Friendship, oh friendship. Upon the storms and sunny days, together we'll walk this road, hand in hand. Friendship, oh friendship, let's make our colors blend. In the silence of the night, or the chaos of the day, you're the one I turn to in every single way. With you